Добрый день, всем привет. Не забывайте, пожалуйста, ставить лайки, подписывайтесь на канал. Этот ролик будет посвящен коротеньким и юморным рассказикам, написанным буквально на коленке полгода назад. Первая юмореска. Далеко-далеко. Далеко-далеко, где-то в Центральной Америке или в Южной, там, где течет великая река Макалу, у подножия Анд, расположена страна Сан-Пеллегрино. Когда-то давно сюда добирался Иван-Царевич на сером волке, а после уже наведывался Руслан, когда уцепился за борду Черномора и летел по воздуху. Иногда сюда забредают пилигримы по пути к горе Меру, заходят стада непуганных антилоп, да еще обычно за ними крадется старый лев с огромной гривой и ревет так, что заглушает шум водопада Мамимбу в верхних порогах реки Макао. Тогда с гор спускается охотник, самый Кончула, и стреляет в льва из своего винчестера, черти какого калибра. Но убивает хищника на повал, снимает с него шкуру и долго поет песню «Санта Фатия Вива Ламора». В долине, вернее в низовьях реки Макалу, стоит деревенька Сан-Бамимба, где живет племя чечемеков с пепельно-бледной кожей и миндалевидными глазами. Женщины у них поджары, с тонкими и длинными ногами, но пугливые, словно лани, и при звуках выстрелов самок и кончулы они визжат так, что заглушают водопад и льва, и выстрелы. Вторая юмореска. Охотник самок кончула из селения Сан-Бамимба, что в низовьях великой реки Макао, погнался за диким кабаном. Злобный вепрь с маленькими злыми глазками, острыми клыками и могучей холкой, покрытой шерстью и мхом, мчался по зарослям дрока, ломая чахлые деревца и хрюкая. Кончула бежал за ним, пытаясь поймать зверя на мушку, но тот все время вилял задом, и прицелиться не получалось. С испуганным кудахтанием взлетали из кустов местного кустарника куропатки, бежали прочь тушканчики. Лишь одинокий кондор парил далеко-далеко в небе, созерцая неописуемую битву, развернувшуюся внизу. Самок здорово устал, вся его одежда пропиталась потом, и страшная жажда одолевала его. Но он все бежал и бежал за кабаном, и ноги его лишь неутомимо несли поджарое и сухое тело, как у гепарда. Наконец кабан выскочил на берег притока реки Макалу под названием Дель-Оппа и заметался в поиске брода. Но было уже поздно. Кончула вскинул винчестер и выстрелил. Гулкое эхо прокатилось по долине и отразилось дважды в горах. Великая радость охватила охотника. Он поставил ногу на голову поверженного зверя и запел победную песню «Агера Агаду». А затем он наклонился к воде и стал пить. Пить он стал очень долго. Гордый кондор, все так же летавший под облаками, крикнул ему сверху на чечемекском наречии. Там все кондоры на этом наречии говорят. «Самик болван, давай скорее режь его на куски. Не видишь, что ли, как хочется мне кушать?» На что хитрый кончула ответил, смеясь. «Так спускайся сюда, глупый пингвин, я отрежу тебе самый большой кусок его хвоста!» И захохотал во все горло. Продолжение следует во втором томе. Третья юмореска. Тигр. Охотник самок Кончула из селения Сан-Бамимба, что в низовьях великой реки Макалу, в этот день забрался далеко к югу. День выдался жаркий, лишь густые заросли джунглей скрывали охотника от палящего зноя. Ветки кустарника хлестали его по лицу, ноги его обвивали цепкие стебли лиан, душные испарения от вечно влажной земли одуряли его своими запахами. Дичи не попадалось, лишь изредка слышался крик высоко летящего кондора Амельпы: «Кончула, подлый чечемек, ты заплатишь мне!»
«Ори-ори, глупый пингвин!» – думал самок, и продолжал прорубать себе путь с помощью большого мачете. Полдень давно миновал, и солнце стало клониться к закату. Вдруг из чаще выскочила испуганная лань и тут же бросилась прочь, спасаясь от неведомой напасти. «Что за дьявол?» – успел удивиться охотник, когда кусты дрока внезапно раздвинулись, и на небольшую прогалину скользнуло гибкое пятнистое тело с короткой шерстью. «Тигр!» – ударило словно током в самка. Он выхватил винчестер и держал его перед собой. Но прицелиться времени уже не оставалось. Хищник некоторое время стоял, принюхиваясь к незнакомому запаху, потом издал краткое рычание, нечто вроде человеческого «Откуда черт тебя принес?» и прыжком скрылся в чаще. На этом все.